Здравствуйте, уважаемые зрители! Мы рады приветствовать вас в концертном зале Забайкальской краевой филармонии имени Олега Лундстрема. Сегодня в этом зале мы попытаемся возродить забытый вид оригинального жанра – художественный свист, популярность которого была довольно высока среди артистов театра и кино, начиная с середины XIX века и до середины XX века. При помощи художественного свиста можно исполнять различные мелодии и даже целые композиции. И в этом мы сегодня с вами убедимся. Вы услышите уникального исполнителя в этом жанре, мастерство которого не только в умении свистом исполнять практически любое произведение, но и в том, что только несколько человек в мире исполняют их на вдохе. Он называет себя Мистер Икс. И сегодня он исполнит ряд хитов 20 века, в том числе французский шансон, арии за перед и даже традиционную китайскую музыку. Дамы и господа, встречайте несравненный и таинственный Мистер Икс.